作品耳熟能详。在俄罗斯，很多人喜爱李白、杜甫诗歌中的中国文化意象，并有很多汉学家翻译过中国古典诗歌作品。Китае многие люди хорошо знают русскую литературу. В России многие любят китайские образы в стихах Либая, Дуфу и других. Многие известные синологи переводили и перевозят древнюю китайскую поэзию. 今天, 在这美丽的涅瓦河畔, 让我们伴着高雅悠扬的古典音乐, 聆听和感受, 由长春大学与波罗的海国立技术大学联合培养的中国留学生们, 用俄语吟诵的俄罗斯白银时代的叶赛宁, 帕斯贾纳克等诗人的经典作品，和由圣彼得堡独立孔子课堂的俄罗斯学生们用汉语吟诵的中国唐代诗歌巨匠李白、杜甫、白居易等的诗歌。 Сегодня на побережье прекрасной Невы послушаем мелодичные стихи русских поэтов Есенина, Пастернака, по-русски, в исполнении китайских студентов из Чанчжоу, обучающихся в Балтийском государственном техническом университете. И стихи древнекитайских поэтов Либая, Дуфу, Бай Цюи и других по-китайски в исполнении русских студентов из класса Конфуция при Санкт-Петербургском институте восточных языков и культуры. 首先，让我们请出今天第一位朗诵者，来自长春大学与波罗的海国立技术大学合作项目办学学生林天。他朗诵的题目是《我不后悔，不抱怨，不哭泣》，叶赛宁。Прежде всего, пригласим первого чтеца Лин Цянь, студента участника совместного образовательного проекта Чанчжоуского университета и Балтийского государственного технического университета. Он прочитает стихотворение «Не жалею, не зову, не плачу». Сергей Есенин. Не жалею, не зову, не плачу. Все пройдет, как спели яблоки. В ядание золотом охваченным я не буду больше мордым. Ты теперь не так уж будешь биться, сердце, тронутое хардкор, и страна бирюзового сиса не заманит шляться по себе. Дух, прячаша, ты все реже, реже, расшевеливаешь пламенный уст. О, моя утраченная смелость, пусть два глаз и ворвать чувств. Я теперь спею стал в желаниях. Жизнь моя, или ты приснился мне, словно я весенний кругом рай, проскакал на розовом коне. Все мы в этом мире тленны, Тихон юнца скрюна в листе вниз. Будь же ты вовек благословенна, что пришла процветь и умереть. Теперь студенты из группы R772 споют нам песню «Не жалею, не зову, не плачу» на стихи Сергея Есенина. Спасибо.
接下来出场的是来自圣彼得堡独立孔子课堂的 Камно Анна， 他将为我们带来杜牧的山行。Приглашаем на сцену Камно Анну, школьницу из Санкт-Петербурга класса Камфус. Она прочитает нам стихотворение поэта Думу «Путешествие в горах».山行杜牧，远上寒山石径斜，白云深处有人家。停车坐爱风女晚，霜叶红于二月花。谢谢。现在，让我们聆听一下长春大学与波罗的海国立技术大学项目学生曹宇，他为我们带来叶赛宁诗歌《我不再欺骗自己》。Теперь послушаем студента Чанчжунского университета и Балтийского государственного технического университета Цао Юй. Я обманывать себя не стану. Сергей Есенин. Я обманывать себя не стану. Залегла забота в сердце муклистом. Отчего прозлил я шарлатаном? Отчего прозлил я скандалистом? Не злотею я и не грабил лесом, не растоливал несчастных по темницам. Я всего лишь уличный повеса, улыбающийся встречным лицам. Я московский озорной гуляка, по всему Тверскому околотку. В переулках каждая собака знает мою легкую походку. Каждая задриманная лошадь головой кивает мне навстречу. Для зверей приятель я хорош. Каждый стих мою душу зверя лечит. Я хожу в цилиндре не для женщин. В клубе страсти сердце речи не в силе. В нем помни грусти свое уменьшив. Золото овса давать колбели. Встречи людей я дружбы не имею, я иному покорился царству, каждому здесь колбелю на шею. Я готов дать мой лучший галстук, и теперь уж я повесть не стану. Прояснилась омч в сердце муклистом. Оттого разлил я шарлатаном, оттого разлил я скандалистом.